Всем привет! Сегодня собираюсь снимать обои старые. Вот такого плана комната. Ну, это типа зал, не зал. Показать побольше. Такого состояния. Я думаю, все получится. Потолок натяжной. Обои такие, они хорошие. Недавно, только, может, года 2 назад предыдущие хозяева поклеили, но мне они не нравятся. В плане того, что просто охота поменять. До новых встреч. Вот, видите, такая комната у нас. Это зал. Вот сейчас буду снимать обои. Потолок натяжной. Нормально. Пол линолеум. Вот в таком состоянии. Собственно говоря, половину комнаты уже зачистил. Как-то так. Продолжение следует. Собственно, и все. Обои снял. Такая куча. Обои, в принципе, ну как они свежие. Такая куча. Сейчас предстоит открутить плинтуса. Там тоже обои. Все равно надо снять. А так, зачистить, зашкурить, загрунтовать и заново подбирать обои. Не знаю, как я их буду подбирать. Каким макаром. Ну, попробуем. Посмотрим, какой у меня вкус. Всем удачи.